куда-то собираешься? Конечно. Чего ты не понимаешь? Что вы говорили? Илья, я тоже думала, что мы с тобой договорились. Ты думаешь, я с тобой шучу? Но. Я не шучу. Чего ты продолжаешь, да? Я сказала, будешь наказан, будешь наказан. Да в смысле наказан? Мамуля, мне не 5 лет. Мам, ты что здесь уселась, да? Здесь буду сидеть. Долго? Сколько надо, столько я буду сидеть. Мама, а что ты за цирк устроила? Ну вот серьезно, ты обалдела, что ли, мама? Это я обалдела? Конечно. Что ты, зачем? Это ты обалдел. А я тут при чем? Сессию завалить, сессию. Мам, да какой я, ничего не забыл. А теперь на дискотеку собираешься. Мам, я тебе объяснял уже 2000 раз, я ничего не завалил, я сдал сессию на 4-й, ну это вроде не глупая женщина, учительница работает, все же должна понимать. Один предмет только не сдал, грёбаную романскую эту филологию. Где не могла тебе помочь, там ты и завалил. Мам, у нас больше половины группы не сдали. Блин, я пересдам через 2 недели, я тебе уже объяснял, ну сколько можно, ну хватит пока уже. Пока все не пересдашь и не закроешь, все вечера дома. Мам, да... Разговор закончен. Мам, я что, так часто куда-то хожу? Один раз, блин, договорились все вместе пойти. Я тебе об этом давно говорил. Мам, ну перестань, ну правда, что ты будешь делать? Мам, ну не перестань, мамулечка. Ну я тебя вот люблю. Мам, красотулечка моя. Я тебя тоже очень люблю, но в клуб не пущу. Мам, ну что за цирк, блин? Мамуль, я тебе давно говорил, ну, классная вечеринка, в раю, клуб такой, рай. Вера уже смеется надо мной, что я из дома не могу выйти, потому что мама меня не отпускает, блин. Тебе жалко, что ли? Жалко, пчелки в похоти, Илья. Здесь дело в принципе. Мне этот твой филфак МГУ потом и кровью дался. Ну и вдруг такое отношение, Илья. Какое отношение? Мам, ты можешь хотя бы по субботам не быть училкой, а? Ты не могу. Завязывай уже, мам. Мне правда идти надо. Иди в свою комнату. И давай открывай учебник филологии. Романской. Голова сейчас болит. Мам, ну что ты делаешь? Нет, да пусть... Да я да не... Вам так коров, не хватит, мама! Да мама! Я пошел. Идите нахуй! Нахуй идите! Нахуй! Нахуй идите, блядь!